В одном из набегов на аул Алды царскими войсками был взят в плен 5-летний чеченский мальчик. Его взял на воспитание 17-летний подпоручик Николай Николаевич Раевский, будущий знаменитый генерал, герой Отечественной войны 1812 года. Тот самый, о котором Наполеон сказал: «Из таких генералов делают маршалов». Впоследствии один из самых храбрых и благородных людей России, генерал Раевский, уезжая с Кавказа, писал военному министру Чернышову: «Я здесь первый и один по сие время восстал против пагубных военных действий на Кавказе. И от этого вынужден покинуть край. Наши действия на Кавказе напоминают мне действия первоначального завоевания Америки испанцами». Мальчика окрестили Александром Николаевичем Чеченским. Маленький чеченец воспитывался в Каменке, Украина, у матери Николая Раевского, Екатерины Николаевны с ее детьми от второго мужа Льва Давыдова, богатого помещика. Александр получил прекрасное домашнее образование, окончил Московский университет. Затем начинается военная карьера Александра. В чине вахмистра он служит в Кизляре, Нижегородском драгунском полку, где командиром был его приемный отец, полковник Раевский. За 2 года службы на Кавказе Александр отличился экспедицией против персов на Каспий и военного действия против турок на Черноморье, получает звание прапорщика. 24 года Александр Чеченский становится подпоручиком. На Кавказе наступает временное затишье. На Западе же идет война с Наполеоном. Чеченский подает рапорт с прошением о переводе на Запад, и он был переведен в Гродненский гусарский полк. Командует его полуэскадроном. Судьба близко сводит Александра с Денисом Давыдовым, кузеном Давыдовых, с которым он рос. Александр и Денис впервые встретились в Каменке. Последний был кузеном приемной семьи Чеченского. В своих военных записках Давыдов пишет: «Состоявшийся по кавалерии ротмистр Чеченский, вывезенный из Чечни младенцем и возмужавший в России. Росту малого, сухощавый, горбоносый, цвет лица бронзового, волосы черного, как крыло ворона, взора орлиного, характер ярый, запыльчивый и неукротимый, явный друг или враг, предприимчивости беспредельной, сметливости и решительности мгновенной». Денис в это время адъютант Багратиона. В 1805 по 1807 годах со своим полуэскадроном Александр участвует в боях с наполеонскими войсками за отвагу в сражении под городом Плесиш-Эллау. Чеченский награжден орденом Святого Георгия 4-й степени с бантом. Такой же орден за эти бои получил и генерал Багратион. Мужество Чеченского в бою под Гудштатом отмечается золотым георгиевским оружием, саблей с надписью «За храбрость». Потом Чеченский принимает участие в войне со шведами. Перед Отечественной войной наступает временное затишье. Александр Николаевич бывает в светском обществе, общается со своими родичами, женой Раевского Еленой и его детьми Марией, Николаем, Александром и Екатериной, со сводными братьями и сестрами Николая Раевского Давыдовыми. В 1812 году Наполеон с полумиллионной армией вторгается в пределы России. Чеченский принимает командование над Букским казачьим полком, который находится в арьергарде армии Барклая де Толли. На Бородинском поле полк Чеченского участвует в отчаянной кавалерийской атаке в составе кавалерийского корпуса атамана Платова. Наполеон занял Москву. Сильно поредевший в боях Букский казачий полк был передан под командой генерал-лейтенанта Шепелеву и затем слез отрядом подполковника Дениса Давыдова, где и начинаются его знаменитые рейды по тылам противника. Во всех партизанских боевых действиях проявляется незаурядная храбрость Александра Чеченского, которого Давыдов постоянно выделяет в своих реляциях. Русская армия преследует отступающих из Москвы французов. С августа по декабрь 1812 года Чеченский со своим отрядом прошел с боями от Вязьмы до Смоленска, Девиля, Гродно, Польши. В это время Александру Чеченскому случилось выступать в роли не только храброго воина, но и искусного дипломата. Так, в результате переговоров ему удалось добиться, что из города Гродно вышел неприятельский отряд генерала Фреймеха, который намного превосходил численно полк Чеченского. Кроме того, французами было оставлено имущество более чем на 1 000 000 рублей. За взятие Гродно без кровопролития Чеченскому было присвоено звание майора. В марте 1813 года Чеченский с небольшим отрядом осадил город Дрезден. Город также был сдан ему без боя. В рапорте своему начальству Давыдов 9 марта доносил: «Вчерашнего числа я предпринял усиленное обозрение Дрездена. Ротмистр Чеченский, командующий первым Букским полком, отличился. Это его привычка. Здесь он на время разлучился с Давыдовым». У Рейхенбаума полк Чеченского разгромил отряд французов, захватил в плен подполковника, 2 нижних офицерских чинов, около 100 рядовых, полковое знамя и уничтожил свыше 150 солдат противника.
Новый командующий армией Барклай Тули, сменивший умершего в горке Бунслава Кутузова, присваивает чеченскому чин подполковника. За успешные действия его переводит командиром лейб-гвардии гусарский полк. Полк этот без потерь захватывает город Ослабрюк. Затем он участвует в исторической битве народов под Лейпцигом. После этого по приказу командующего гусарский полк чеченского отправляется в Нидерланды. Там в провинции Северный Брабант он, объединенный с 3 казачьими полками, штурмом берет крепость Бреда. Вслед за этим, путем переговоров, Александр Чеченский занимает с полком без боя сильно укрепленную крепость Вильямштадт. Под городом Лаун полк Александра Чеченского участвует в сражении с превосходящими силами французов. Здесь 14-тысячная армия под командованием графа Воронцова спасала союзные австрийские войска от 70-тысячной армии Наполеона. На вторую ночь сражения русская кавалерия опрокинула и погнала пехоту французов. Чеченский ранен в руку и ногу, но поле боя не покидает. Он награжден орденом Анны с бриллиантом и отмечен повышением в чине. Пал Париж. Полковник Чеченский в свете царя рядом с генералами Раевским и Давыдом участвует в торжественном шествии и параде победителей на Елисейских полях. После окончания заграничного похода Чеченский женится на дочери тайного советника Екатерине Бычковой. Катя принесла ему приданое в Ворсклу, небольшое поместье со 111 крепостными душами. У него было 6 детей: Софья, Александра, Катя, Николай, Вера, Надежда. В феврале 1824 года генерал-майор Чеченский был уволен в отпуск Арбатским минеральным водом до извлечения с производством жалования и с отчислением из кавалерии. Существует предание, что на военном смотре он был представлен императору, и тот заметил, что даже азиат, оказывается, может быть хорошим российским офицером. На что Александр Чеченский ответил, что если бы это было сказано кем-нибудь другим, то дуэли бы ему не избежать. Император нахмурился и молча отошел, но возмущенный поведением Александра Чеченского отправил его в отставку, после чего тот оказался в опале. Это может быть всего лишь легендой. Может и был такой факт, а может нет. А в действительности известно, что Чеченский присутствовал на коронации Николая I, хотя о его полемике с императором истории не упоминается. В декабре 1825 года Чеченскому вышло приглашение из Петербурга прибыть для принятия присяги новому государю Николаю I. Александр добрался до Петербурга в день восстания на Сенатской площади, где его и доставили сразу свиту царя. «Я всегда полагал, — вспоминал Давыдов, — что император Николай одарен мужеством, но слова, сказанные мне бывшим моим подчиненным, вполне бесстрашным генералом Чеченским, и некоторые другие обстоятельства поколебали во мне эти убеждения. Чеченский сказал мне однажды: вы знаете, что я умею ценить мужество, а потому вы поверьте моим словам. Находясь в день 14 декабря близ государя, я все время наблюдал за ним. Я могу вас уверить честным словом, что у государя, бывшего во все времена весьма бледным, душа была в пятках. Чеченский, так и не присягнув Николаю I, в тот же день уехал в Ворсклу. Его оставили в покое, но на службу не позвали. 45-летний он навсегда поселился в имении своей жены и жил почти безвыездно. Своей чести и нашей гордости Александр Чеченский не пришелся ко двору. У него не было наград и милости, кроме тех, которые он заслужил кровью, защищая Отечество. Через всю жизнь Александр принес в своем сердце сознание, что он не только верный сын России, но и чеченец, имеющий свою, овеянную детскими мечтами, далекую, вольную и прекрасную родину. Умер он в чине генерал-майора в январе 1834 года. Такова удивительная и яркая судьба соратника Дениса Давыдова, генерала российской армии, чеченца Александра Николаевича Чеченского.